Бисмилля, альхамдулилля, салату вассаламу аля расулилля, ва аля али ва асхаби ва ман валя, ма ба'д. Продолжаем разбор вопросов, которые касаются совершения хаджа. То есть, на последнем уроке или на последних уроках начали вопросы какие? То, что человек, который совершает хадж таматту, обязан принести жертвоприношение. То есть, тот, который совершает хадж киран, жертвоприношение ему принести является желательным. И далее у нас придет по книге, то, что тот, который не способен принести жертвоприношение, тот должен держать уразу. Так, должен держать уразу, и постановления, которые касаются уразы, придут у нас дальше. Но сейчас мы до сих пор продолжаем разбирать вопросы чего? Вопросы жертвоприношения. Последним вопросом на прошлом уроке был вопрос какой? То, что если человек, находясь дома и не желая совершать хадж или умру в этом году, посылает в Мекку, посылает к Каабе жертвенных животных. Так, мы говорили, что он делает ишар, он делает таклид, что это означает, разбирали на прошлом уроке. И последним вопросом разбирали, что становится ли, если он пошлет этих животных к Каабе, становятся ли ему запретными те же самые деяния, которые запретны для человека, который в храме. Сказали, что нет, так или нет. Вот теперь следующий вопрос, который похож на прошлый вопрос, но отличается от него одним моментом. Говорит: «Халь ясиру раджулю мухриман, ида арадан нусука би таклид аль-хади». А если человек тем, что он делает таклид аль-хади, то есть вешает ожерелье на животное, или делает ему ишар, или хочет отправить их, то есть и при этом он хочет в этом году совершать хадж и умру, становится ли он посредством этого действия в ихраме или нет? То есть смотри, когда человек вступает в микате в ихрам, мы говорили, как человек вступает в ихрам, находясь в микате, он вступает, беря намерение, что он из тех, которые начали или начинают, все, пускаются в начало совершения обрядов умры или обрядов хаджа, так или нет, то есть в зависимости от того, какой вид хаджа человек совершает. Но здесь другой вопрос. Смотри, таклид аль-хади или ишар аль-хади, то есть делать пометку на животном или вешать на него что-то из жертвенных ожерелий. Вопрос, вот это действие совершается где? Кто скажет? Разбирали это на прошлом уроке. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, совершал это в микате, так или нет? Вопрос, если человек еще не взял намерение, что он вступает в ихрам, но просто знает, что он в этом году сейчас собирается вступить в ихрам, и что он собирается в этом году совершать деяние умры или хаджа, и при этом делает таклид своего животного, вешает на него ожерелье, делает пометку на нем из крови и тому подобное. Вот этим действием он вступил в ихрам уже или нет? Или для вступления в ихрам еще дополнительно должно быть обязательно намерение? То есть намерение того, что он вступает в ихрам. Говорит: «Заба иля залика джама мин ахлил илм». Целая группа ученых считает, что одним лишь подвешиванием ожерелий на жертвенное животное человек уже вступает в ихрам. Это мнение, говорит, целая группа ученых. Хакаху ибн аль-Мунзир ани Саури. Это мнение передал ибн аль-Мунзир от Суфьяна ас-Саури, а также от имама Ахмада, Исхака и ханафитов. Каля ва каля аль-Джумхур. Далее ибн аль-Мунзир сказал, что большинство ученых считает: «Ла ясиру би таклид аль-хади мухриман, ва ла яджибу алей шей». Одним лишь подвешиванием ожерелий или каких-то пометок, как, например, сандалии и тому подобное, на жертвенное животное, человек не становится и не вступает этим самым в ихрам. И для него до сих пор все еще пока разрешено. То есть запреты ихрама на него не распространяются. Культу, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, ва каулю джумуру саваб. И мнение большинства ученых является верным. Ли хадис из-за хадиса иннама аль-амалю бин ният. Поистине дела оцениваются по намерениям. Ва фи хадис аль-мисвар аль-мутакаддим фил Бухари. И в хадисе Мисвара, то есть Ибн Махрамы, который мы приводили ранее, который приводится у имама аль-Бухари, приходит: «Анна набия, саллаллаху алейхи ва саллама, каллада ва аш'ара». То, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллама, подвесил пометки на свое животное, ва аш'ара, и сделал ему иш'ар, то есть пометил его и сделал ему пометку из крови, сумма ахрама биль умра, а потом вступил в ихрам для совершения умры. Фафи тафрик бин аль-ихрам от таклид валлаху алям. В этом хадисе Мисвара ибн Махрамы приходит явное указание на различение этих понятий: таклид и вступление в ихрам. Вот этот вопрос ясен или нет? Значит, просто подвешиванием каких-то пометок на животных, посредством которых эти животные различаются от других животных, становится понятно, что они жертвенные, только лишь подвешиванием этих предметов человек не вступает в ихрам. Ему продолжает быть разрешено то, что запрещено тем, кто в ихраме. Но в ихрам он вступает чем? Намерением. Взятием намерения человек вступает в ихрам. Следующий вопрос. Мы приводили ранее, который приводится у имама аль-Бухари, приходит: «Анна набия, саллаллаху алейхи ва саллама, каллада ва аш'ара». То, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллама, подвесил пометки на свое животное, ва аш'ара, и сделал ему иш'ар, то есть пометил его и сделал ему пометку из крови, сумма ахрама биль умра, а потом вступил в ихрам для совершения умры. Фафи тафрик бин аль-ихрам от таклид валлаху алям. В этом хадисе Мисвара ибн Махрамы приходит явное указание на различение этих понятий: таклид и вступление в ихрам.
Вот этот вопрос ясен или нет? Значит, просто подвешиванием каких-то пометок на животных, посредством которых эти животные различаются от других животных, становится понятно, что они жертвенные, только лишь подвешиванием этих предметов человек не вступает в ихрам. Ему продолжает быть разрешено то, что запрещено тем, кто в ихраме. Но в ихрам он вступает чем? Намерением. Взятием намерения человек вступает в ихрам. Следующий вопрос. Вступает в ихрам. Ему продолжает быть разрешено то, что запрещено тем, кто в ихраме. Но в ихрам он вступает чем? Намерением. Взятием намерения человек вступает в ихрам. Следующий вопрос. В ихрам. Следующий вопрос.